Привет всем! Сегодня я оставлю самохвальство и самовеличание и расскажу немного о себе, о своем пути и о тех событиях, которые происходили на Земле и продолжают происходить. Многие из вас слышали странные звуки, которые исходили то ли с неба, то ли от Земли. Некоторые из них напоминают то ли звук трубы, то ли рев гигантского существа, то ли скрип. Все новостные каналы о них начали сообщать с 2011 года. По всем странам и континентам прошли эти звуки. Но что самое интересное, я ни разу не слышал эти звуки. В моей местности их ни разу не было. И вот примерно с 2013 года со мной начали происходить странные вещи. Я начал чувствовать жизнь простейших созданий. Я брал на руки простейших насекомых и ощущал в них жизнь. Чувствовал, как они боятся, или нуждаются в чем-то, или проявляют интерес. Чуть позднее, с 2016 года, меня начали слушаться и стихии. Я мог вызвать грозу простым словом. Или остановить ветер, опять же, простым словом. Чуть позже я начал ощущать и небо. Я простирал свою руку к облакам и ощущал их. Не физически ощущал, но устремление моего духа пронзало высоту и доходило до облаков. Чуть позднее я начал ощущать и заоблачные высоты. Если я устремлял свой дух по горизонту Земли, то моя сила доходила и до ее краев. И до Москвы доходила, и я чувствовал Москву. С 2018 года я начал чувствовать весь земной шар. Было такое ощущение, что этот мир находится во мне. А устремление моего духа пронзало звезды и уходило за пределы галактики. Сейчас я ощущаю всю Солнечную систему. А устремление моего духа доходит до соседних галактик. Вы знаете, у меня такое странное ощущение, как будто надо мной пустота и подо мной пустота. Причем я одновременно могу видеть и пустоту вокруг себя, и этот видимый мир. Поначалу я боялся, но постепенно страх начал проходить. Сейчас такое странное состояние неуверенности, граничащее со страхом. Причем я знаю, что Бог во время творения этого мира пребывал в пустоте. И бездна была над ним, и бездна была под ним. Для него это привычное состояние. Вот многие сейчас из вас подумают: да напридумал я это все, дескать, обольстить, да напугать хочу. Нацепил звезду, оккультизмом занимаюсь. Да нет, я вам еще в самом начале рассказа объяснил, что оставил всякое самохвальство, самовеличание и рассказываю все, как было и происходит на самом деле. Без всякого коварства или обмана, как мужики на перекуре. И оккультизмом я не занимаюсь, а эту звезду я вижу внутри себя. И надел ее лишь для того, чтобы большинство из вас не посчитало меня сумасшедшим. Ну и в заключение, что хочу сказать. Те события, которые сейчас происходят на Земле, были предопределены Всевышним. И те изменения, которые сейчас происходят со мной, тоже были предопределены Всевышним. Видно, это из-за того, что человечество изобрело ядерное оружие. Как бы там ни было, имейте страх перед ним. И страх перед тем, что может произойти с вами в будущем. Ну и напоследок я хочу сказать, что, видно, россияне выбрали для себя еще 6 лет войны. Ну, как я сказал, так и будет. И будут мучиться. Но на этом я, пожалуй, сегодня закончу. Всем пока.